А вы знаете, что это за странные штуковины? Может, это какие-то строительные приспособления? Или толкушка для пюре? Или может, это пресс, чтобы делать красивые цветочки на выпечке? Да или вообще венчик? Пишите свой вариант в комментариях. Думаю, большинство из вас даже не догадывается, что это. Но, конечно же, кто-то, увидев их, сразу вспомнил свое детство. Ведь это легендарные формочки для печенья и грибочки. И 100% кто-то из вас помнит, как мама делала такие. И хоть рецепт у них максимально простой, они казались самым вкусным лакомством. Кстати, у нас на канале уже есть видео, как я делаю эти грибочки с помощью этой формочки. Заглядывай к нам и пиши в комментариях, знал ли ты про такие.